Вместе мы танцуем два года. Я семикратный чемпион Украины по акробатическому рок-н-роллу. После того, как папа с мамой разошлись, я начала жить с бабушкой и с дедушкой. Год назад мама заболела и она умерла. С того момента я решила, что я буду ее поддерживать и никому обиду не давать. Она еще многого не умеет, но она старается. Люди, которые непосредственно связаны с рок-н-роллом, говорили, не эта девочка должна стоять рядом с Илюшей, она тянет его вниз. Я сказала нет, Катя вам еще покажет. Я уверена, что этот проект мне поможет быть немножко сильней. Илья и Катя Бронепоезд, который должен ломать стереотипы, удивлять. Катя, Илья, вы забудете про акробатический рок-н-ролл. Это уже для вас будет не спорт. Вы будете на сцене артистами. Как? Вот так вот. Мне кажется, будет сложнее всего с эмоциями. Идея вашего номера такова: вы свободные люди. Вы ни от чего не зависите. Когда мы только пришли на этот проект, мы не ожидали, что придется не только танцевать, а играть, проживать свои роли. Улыбайтесь, улыбайтесь, держите образ. Это будет сложно. Мы же не актеры. Вы должны эмоционально э, передать это. У вас сейчас все все равно спорт. Просто выполняете комбинацию движений. Мне сложнее мягкость и эмоции. Ну, как забыла. Менять себя, открываться по-новому. Это бывает очень сложно. Стопы, колени, стопы, Катя. Ты меня слышишь? Для меня важно не оставать от Ильи. Я очень боюсь сбиться на сцене. Сегодня, наверное, не получилось у нас, но мы будем стараться все равно. Несите радость всем, хорошо? А мы за вас болеем, улыбаемся. Вперед! Don't let me. Don't let me go. Who cares what they say? can't what they know? They let you one. Does it shock you? He left us to sign. <laughs> Катя, вообще Катюша, ты не ударилась, скажи, пожалуйста. Нет. Я сижу... Фух, я сижу, думаю, как она держится. Собралась в секунды считанные, прям было видно. О, растерялась потом, раз, нет, и я буду улыбаться. Ты что, это было замечательно просто. Спасибо. Вот это заслуживает высокой оценки, что она собралась, сделала. Ребята, вы сориентировались быстро, но, Кать, запомни, да, что никто на самом деле не знает вашу постановку. Поэтому, что бы ни происходило на площадке, уверенное лицо, и никогда ты не показываешь, что что-то не получилось. Договорились? Хорошо? Вы в любом случае молодцы, и у вас очень большое будущее. Молодцы. Стосовно того, що сталося під час вашого номера, мені навіть сподобалося, що це сталося. І знаєте, у вас вдвох була різна поведінка. Катя, ти не повинна видавати, що щось сталося. Ти ж жінка. Маєте приховувати справжнє почуття. «Да, так як тобі Олена сказала, нібито так все і має бути. А от Ілюха в цьому місці був молодець. Він внутрішньо якось зрозумів, що номер пропав, можна розслабитися. І він на цьому розслабоні дуже класно зробив другу половину номера. Пишаюсь тобою, Ілюша, Молодець. Дякую. Илюша, скажи мені, ти слышал, як тобі признавалась любві Єва? Що ти опікал? Це інтимне питання. Е -е -е. Илюша, не відповідай. Нас мужкає солідарність. Илюша, ну скажи, тобі подобається Єва? Чуть-чуть. Так, младшая сестра. Наступає вирішальний момент. Выставление оттинок нашему судьям. Я вас очень поддерживаю. И как никто другой знаю, что такое на собственном опыте поддержки. Насколько это опасно, страшно, и что такое упасть на сцену, что такое подняться в секунды и продолжать улыбаться и работать до конца, так как будто ничего не случилось. Я сегодня ставлю вам 9,5 баллов. Спасибо. Ілля, ти повів себе як справжній джентльмен. І безперечно, Катя повинна тобі довіряти, тому що такі фігури, які ви зараз виробляли, тут повинна бути 100% довіра. Моя оцінка 9. Дякую. Поки іде дуже гарно, послухаємо Олену Шоптенко. Я сама знаю, наскільки це тяжело танцювати не свої направлення, і тим більше, Я знаю, как это неприятно, когда не получается так, как хочется. И чтобы немножко вы почувствовали поддержку, я поставлю вам оценку выше, чем я изначально хотела. Но только авансом. Я вам ставлю 9. Спасибо. Но только авансом. И средний балл. Элита Кати Дев'яті два! Якщо ви отримуєте високий бал, то і вся команда у загальному заліку отримує високий бал. Ви розумієте, що ви можете привести свою команду до перемоги. Да. Розумієте? Так. Да. Всі радіють за те, що такий високий бал. І ми радіємо разом з вами. Дякуємо вам дуже за цей виступ. Все біжіть. Молодцы, ребята! Вы бомба! Вы молодцы! Такие оценки! Такие оценки! Это здорово! Фух! Все в порядке. У нас есть очень большой шанс пройти дальше. Молодцы!